Разбить на три части, первые 15 минут, в общем-то, мы неплохо начали матч, очень хорошо комбинировали. То, что были у нас моменты для взятия ворот, к сожалению, не реализовали. Но это мастерство футболиста, реализация, забить гол. Вот, поэтому потом игра выровнялась. Почему? Потому что я говорил ребятам, что команда действительно укомплектована соперника квалифицированными футболистами. Дать им, в общем-то, мяч почувствовать будут проблемы. То, что мы и говорили, оно так и получилось. Тем более, я говорил, если пропустим первыми, будет очень сложно потом выровнять мяч. Почему? Потому что опыт на футбольном поле очень-очень многое значит. Поэтому в этом плане мы, наверное, не справились. Хотя, опять же, говорю, при в счете 1-0 мы имели шансы в общем-то сравнять счет ну, и в целом в целом как бы сегодняшний матч он нам очень много дал для размышления в плане функциональной подготовочки чуть-чуть ясно дело что у нас тяжелый был цикл вот. ну, есть у нас неделя, где мы, в общем-то, должны подготовиться, успеть к Николаеву. Ну и хочу поздравить команду хозяев. Они заслужили эту победу. Они, наверное, больше хотели, чем мы. И они ее заработали, выиграли матч. Поэтому поздравления, примите поздравления. Какие задания ставят перед собой вашу команду в Наша команда ставит перед собой задание, в первую очередь, создать действительно хороший амбициозный коллектив, чтобы мы показывали в комбинационный агрессивный футбол. Вот, то, что вы видели фрагментами первый там начало второго, очень э, хорошее так сказать, взаимодействие было на футбольном поле. И мы действительно создавали голевые моменты. Я говорю, к сожалению, не реализовали. Но ну, и задача минимум это, естественно, от нас сохранить прописку в первой лиге, задача максимум по пять, попасть э, в десятку. Вот такое задание у нас. Доброе.